Всем привет! Вы на канале Мирон Иванов. Сегодня я вам расскажу, как я сегодня пойду в поход. Да, я сегодня иду в поход, и я с собой рюкзак. И, кстати, ребята, вы заметили уже? Я подстригся вчера, если что. Ладно, не важно. Короче, я вам покажу, как я отдыхал. И как я ходил в поход, так как там я шашлыки жарил, сосиски, там зефирки. Ну, погнали, короче. Вы только посмотрите, в каком мы месте находимся. Посмотрите, как красиво. Вот как все идет зеленое. Ну, короче, классно. У нас там был вот такой вожатый. Он нам задавал разные вопросы, как выживать в походе. Но я не обращал внимания, любовался красотой и случайно отстал. Лес был, конечно же, красивый, но в этом лесу находился старый город. Мы к нему сейчас идем. Мой друг показал, что нам уже осталось недолго до него идти. Уже тогда открывался вид на такую старую арку. Уже мне стало очень интересно. И через несколько минут мы до него дошли. Смотрите, какой он красивый. И решили там сделать передышку и перекусить. А сейчас мы пойдем в город. Потом мы увидели довольно хорошо сохраненные древнегреческие буквы древнегреческого языка, и мы решили перевести. И он и правда перевел несколько слов. И кто-то пошел дальше, хотя мы им говорили, что там дальше ничего нет уже. Но я ошибся про палаты, потому что они находились в самом высоком холме. У нас была очень сложная дорога. Такая, представляете, мы еще туда и обратно шли по ней. Да, поставьте лайк за поддержку. Я ничего не заснял, потому что эта дорога была очень сложная. Мы решили здесь остаться и устроить костер. Вот мы уже все подготовили к костру. Сейчас я вам покажу один таймлапс про это. От этого осталось хорошее впечатление. И еще мне там понравились сосиски, они были очень вкусные. А сейчас мы будем жарить маршмеллоу. Ну, на этом все, ребята, с вами был Мирон Иванов, вы были на моем канале, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, смотрите мои шортс-ролики, всем пока!